привет! Это я, Сахар Мамин. И как построить вот такой мини-постройку. Это как костер на Новый год, можно сказать. Вот здесь есть такая. Сейчас я это сниму. Вот здесь есть дырки. Это они, чтобы смотреть на огонь. Ну, она и защищает их. Как поставить эту постройку? Можно своими руками очень легко сделать. И здесь мало деталей. Но вот эту деталь не обязательно делать. Ее можно даже не ставить просто. Я что, как безопасность сейчас, я покажу, как это делается. Вот и те детали, которые нам нужны. Вы можете поставить на паузу, чтобы взять вот такие. Но только есть 3 детали, которые вам, может быть, не окажется. Даже 4. 4, 5, 6. Вот это вот такая, но можно просто взять вот такие. 2 вот такие. Просто я не брала, просто такую взяла. Но вам придется потом скреплять все. У вас должно быть, кажется, получиться, что скреплять. Тогда вам тройная нужна будет. Ну и вот такие детали, которые сложные. Вот это можно даже убрать. Ну, сейчас показываю. У нас есть вот такие. Это у нас огонь будет задний. Я беру желтый и красный и соединяю. У меня она такая квадратная. И мы ставим их в ряд. Вот таким способом. Потом мы берем 2 такие, ставим 2 на 1, 2 на 2, 2 большая на 2, 2 на 1 большая. И берем вот этот, который можно даже не ставить. Вот эти первые наши. Потом мы берем шестерные на 2, 6 на 2, вставляем, потом 4 на 2, и потом только 2 на 2. Ну, можно использовать тыкву, я просто взяла тыкву. Не обязательно ее тоже делать. У некоторых ее нету, но это без разницы. Это мы убираем, это нам не нужно. И вот здесь у нас эта скамейка, это тыква, а это как лесенка, как в домах бывает крыша. Вот такое же есть. Ну, всем пока-пока. Вот как построить мини-костер на Новый год.